Друзья, всем привет! Вы на канале Марина Жукова. Я очень рада вас приветствовать. И сегодня в этом видео хочу вместе с вами протестировать одну необычную салфетку, которая отмывает абсолютно любые поверхности, любую посуду без использования моющих средств. Это Aqua Magic Absolute салфетка для мытья посуды. Вот такая вот небольшая салфеточка, у нее две стороны. Вот эта вот жесткая сторона. А вот это вот мягкая сторона. Первое, что хочу почистить, это чайник. Он у меня, конечно, не сильно загрязнен, но здесь есть следы пригоревшей пищи, есть нагар и липкий жир. Смочила салфетку водой и давайте буду чистить. Так, ну вот смотрите. Так будет лучше видно. Смотрите, хорошо отмывается. Вот. Так, вот здесь вот у меня посложнее загрязнение, поэтому, ну, тоже чуть подольше потерла и все очистилось. Так, вот здесь вот сейчас возле носика еще почищу. Но в принципе все очень даже неплохо очищается, учитывая то, что химию абсолютно не использую. То есть только губка, тряпочка и вода. Все, поверхность чайника чистая. Сейчас попробую почистить дно. Смотрите, вот так вот очистилось дно, мне кажется, достаточно неплохо, при условии, что я чистила только водой и салфеткой. Следующая задача для салфетки будет посложнее, необходимо отмыть грязную жирную плиту. Салфетку смочила водой и начинаю чистить. Да, жир, конечно, салфетка отмывает вообще великолепно за несколько секунд. Даже вот засохший жир, засохшую грязь, все отмыло без труда. Если жир засохший, то нужно немного подтереть, и все чисто. Помою жирную плитку рядом с газовой плитой. Смотрите, все хорошо отмывается. Смотрите, все абсолютно чисто, нет ни единого пятнышка, то есть там, где засохший, застарелый жир, тряпочка его удаляет буквально за считанные секунды. Теперь пробую помыть грязную жирную посуду только с использованием салфетки. И буду использовать вот эту вот мягкую сторону. Включаю воду. Ну а теперь вот этой вот жесткой стороной попробую потереть нагар.
Друзья, внутри сковороды жир я смыла буквально за несколько секунд, абсолютно не используя никакую бытовую химию. И с внешней стороны сковороды я также смогла удалить нагар абсолютно без использования каких-либо подручных средств. Поэтому мне кажется, салфетка работает великолепно. Смотрите, какой уже грязная она стала. Ухаживать за ней нужно особым образом, стирать можно только в хозяйственном либо детском мыле. Друзья, салфетка мне честно понравилась, особенно мне понравилось, как она отмыла плитку и газовую плиту. Вообще буквально за считанные секунды засохший жир, все было удалено. Безупречно эта салфетка моет жирную посуду, вообще без нареканий, и чуть хуже застарелый нагар. Я знаю, что на моем канале очень много сторонников всего натурального, поэтому с удовольствием согласилась на тестирование такой салфетки. Мне она понравилась. Вам рекомендую. Обязательно напишите вы свое мнение, с удовольствием его почитаю. Если видео оказалось полезным, не забудьте поставить лайк, поделиться им в социальных сетях. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. С вами была Марина Жукова. Скоро увидимся. Всем пока!